Поспорили как-то ветер и солнце, кто из них сильнее. Вдруг видит, идет прохожий. Ветер и говорит, кто снимет с него плащ, тот и сильнее. Дунул ветер изо всей силы, но прохожий только еще больше закутался в свои одежды. Тогда солнце стало пригревать, и прохожий сначала снял капюшон, потом распахнул плащ, наконец снял его и перекинул через руку. Вот так и в нашей жизни бывает. Лаской и теплотой можно добиться больше, чем криком и силой.